После этого мы вызвали 102 милицию, ждали долго, чтобы они приехали и зафиксировали факт того, что была украдена часть урожая. Мы сами это видели. Но не дождавшись милиции, мы сами поехали в городе Петропавловки и попросили встречи с начальником городива милиции. После того, как мы зашли к нему, там уже в кабинете присутствовал работники СБУ который тоже сказал, что курирует это дело, я не знаю, на каком основании, уже СБУ у нас занимается семечкой. И я задал ему прямой вопрос, на основании чего вы изымаете урожай у фермера, потому что вы ставите под угрозу те типа бои, которые э, есть там у фермера и которые участников ВАТО. Я его спросил прямо, вы гарантируете то, что будет, э, будет э, все законно, и это, у вас есть законные основания для того, чтобы этот урожай забирать? Мне ну, никто мне ничего не ответил на это. И они даже не смогли сказать, сколько вывезли этой семечки, никуда, ни на каком основании. Со слов Марка я узнал, что 40 гектар это сумма приблизительно около миллиона гривен. Это большие деньги. И я, насколько понимаю, и вернее, даже следователь говорил в кабинете о том, что он, они собираются продолжать это делать, продолжать косить урожай. То есть они хотят нанести существенный ущерб. И я вы сказали им свое отношение к этому, о том, что их действия могут привести к социальному отстрою. То есть ребята, которые осужили ОТО, слава богу, выстрадали, получили эту землю. И теперь получается так, что они могут не получить свой урожай.